Да что же вы, как гупешки ушастые, право! У нас же песен про живых не сочиняют. Для нашей же песни сначала сдохнуть нужно. А мертвым им уж извини, подвинься, уже все равно. Они и песен ваших не услышат, и детей своих не родят, потому как мрут молодыми геройски. А значит, герои ваши кто? Да пустоцветы они. Ничего и никого, а после них не остается, окромя звездочки на палках, да червяков в земле. А значит, не нужен никому ни герой, ни вольное геройство.